Средние солнечные деньки, начало октября, И решил привести порядок качок. Уже определитель будет находиться бука. Домик пасечника он уже стоит. Вот это я, вот для домика. Завезли вчера профнастил, ну и вот перед самым отъездом решил выкосить вокруг. Будет страшно, конечно. Но зиму должна выстоять. Чтоб по весне быть отремонтированы. Вот она моя спасательница. Спасительница. Сколько ей выкошено? по столб. Проводка. Осталось поставить счетчик. Вот на эти уголки провести вот в эту будку задача выкосить была не только для красоты а и по весне палят и пожарная безопасность вот так.